«Что это?» — говорил реке соседний пруд. «Как на тебя не взглянешь, а воды все твои текут. Неужели ты, сестрица, не устанешь? Притом же вижу я всегда то с грузом тяжкие суда, то долговязые плоты ты носишь. Уж я не говорю про лодки, челноки, им счету нет. Когда такую жизнь ты бросишь? Я, право, высох бы с тоски. В сравнении с твоим, как жребий мой приятен. Конечно, я не знатен, по карте не тянусь я через целый лист. Мне не бренчит похвал какой-нибудь гуслист, да это, право, все пустое. Зато я в илистых и мягких берегах, как барыня в пуховиках, лежу и в неге, и в покое. Не только что судов или плотов мне здесь ни для чего страшиться. Не знаю я, каков тяжел челнок, и много, ежели случится, что по моей воде чуть зыблется листок, когда его ко мне забросит ветерок. Что беззаботную заменит жизнь такую? За ветрами со всех сторон, недвижим, я смотрю на суету мирскую и философствую сквозь сон. А философствуя, ты помнишь ли закон? Река на это отвечает, что свежесть лишь вода движением сохраняет. Если стала я великой рекой, то это от того, что, кинувши покой, я следую всему уставу. Зато по всякий год обилием и чистотою вод я пользу приношу, и в честь вхожу, и в славу. И буду, может быть, еще я веки течь, когда тебя не будет и в помине, и о тебе совсем исчезнет речь. Слова ее сбылись, она течет поныне, а бедный пруд год от году все глох, заволочен весь тиною глубокой, зацвел, зарос осокой и, наконец, совсем иссох. Так дарование без пользы свету вянет, слабее всякий день, когда им овладеет лень, и оживлять его деятельность не станет.